кем вы работаете? Can you tell us who you are, what's your age? Okay, no problem. My name is Lesya. I'm 28. I live in Kyiv. I'm working in beauty salon, and I'm a makeup artist. Oh yeah. And sometimes I'm working like nail technician. Makeup artist. So you, what does that mean? I make my clients beautiful. Beautiful. Their face. Oh yeah. And their nails. Yes. You like it? Yes. I like when my clients are happy. Okay. And why did you decide to register to the wedding agency? A lot of time I had to communicate with my friends, men here in Ukraine, and I had some people from another country, men, and I think it's much better than Ukrainian men. Oh yeah? Yeah, I don't know why. I can't explain it, but for me it's something I feel much better for me. You feel it? Yes. I don't know why, I can't explain it, but it's much better. Where do you feel it? Inside of you? Yes. Yeah? Yeah. Maybe in Russian I can explain more, but in English not so good. Да, интересно. Потому что вот наши, то ли они присытились уже, что вокруг красивые девушки, что возле них девушки бегают, все им дают, и они уже это не ценят. А вот как-то более заграничные мужчины, они более ценят то, что ты для них делаешь. Вот как-то вот так вот. Алисия. Алисия, donc, explique qu'elle préfère les hommes... étrangers aux hommes ukrainiens, parce que les hommes ukrainiens, ils ont tellement l'habitude de voir les filles courir autour d'eux qu'ils ne font plus du tout attention à s'occuper des filles, qui sont tellement gâtés. Et en fait, les hommes étrangers, ils ont beaucoup plus de respect parce qu'ils sont moins habitués à ce qu'une femme fasse quelque chose pour eux. And what kind of man you would like to meet? You mean qualities? Mm-hmm. Ой, как это сказать? Ответственный. Responsable. Yes. Responsable. юморной. Ну, с юмором, с чувством юмора обязательно. Это... Avec le sens de l'humour, c'est indispensable. Да. Мне с ним должно быть комфортно. Ну, то есть для меня очень важно, чтобы и ему, и мне было комфортно. Pour moi, c'est important que on soit tous les deux confortables. Да. Так, это три, вообще у меня их пять, всего лишь таких основных. Да, четвертый, с чувством вкуса и стиля. Avec un sens du style, да. Et du goût. И пятое, да, это мудрый, целеустремленный. Вот. Очень важно, чтобы он куда-то стремился, чтобы он не сидел дома. Для меня это... То, чтобы moi, он был мужчиной. Для меня важно, чтобы он был мужчиной, чтобы он не сидел дома, чтобы он не сидел на салоне, чтобы он имел цели, чтобы он имел цели. Наверное. Я не знаю. Ответственный для меня там, ну, составляет не просто слово ответственный, это и в семье, то есть он должен быть мужчина, который ответственный в семье, в своей работе, за свои слова и поступки обязательно. Mm-hmm. Если responsable, да. Pour moi c'est important, c'est sûr que les cinq qualités ne sont pas toutes la même valeur, mais la responsabilité c'est probablement le plus important, qu'il soit responsable de ce qu'il fait, mais aussi de sa famille, des gens qui a la responsabilité. Да. Да. Вот. Ну, в принципе, всё? Да. Вы говорили, что мужчины и иностранцы, они более ценят женщины. А это значит, что украинские женщины, они тоже более ценят отношения с иностранными мужчинами? Ну, я так скажу, есть у меня знакомые, которые вот девочки, которые ради денег только
Вот, для меня деньги не на первом месте. J'ai une amie qui, pour elle, l'argent, c'est ce qui est le plus important. Pour moi, l'argent, c'est pas ce qui est le plus important. Вот, потому что были варианты, скажем так, да, может, не на камеру сказано, и Bentley, и бизнес международный, но из-за того, что мне некомфортно с человеком, это больше месяца общения даже никуда не зашло. Вот, ну вот, многие этого не понимают, но для меня это важно. Если мне некомфортно с человеком, ну зачем тратить свою жизнь, энергию? Все равно придет момент, когда это все просто рухнет. И... Да. Pour moi, j'ai déjà eu des occasions avec des hommes qui avaient de l'argent, des belles voitures, des Bentley, etc. Mais pour moi, c'est vraiment le principal, c'est vraiment que je me sente confortable avec l'homme. Voilà. Ну, я могу сказать так. Женщины, неважно какая страна, это независимо, это ее суть такая, что она ценит того, кто ее тоже ценит. Просто из-за того, что у нас и бывший Советский Союз, да, и вот война забрала там некоторых мужчин, когда женщина сама все тянет, сама к чему-то стремится, и, соответственно, и мальчики так воспитывались, что они растут под маминым крылом, а девочки должны вот всегда быть в передовой, скажем так. Вот, поэтому это как-то оно отпечатывается, что женщину не очень ценят, ну, по крайней мере, у нас. Потому что за границей совсем другая. Она сказала, и все, и так будет, как она сказала. Советский Союз, бывший Советский Союз не ценили, потому что... Ну, смотрите, вот если взять исторические, да, с истории, очень много мужчин погибло на войне, и женщинам приходилось самим тянуть детей, да, выполнять функции мужчин. И оно же откладывается в ментальности и детей маленьких, девочек, мальчиков. И, соответственно, мальчики видят, когда мама все тянет, они не, ну, чего им, скажем так, переживать об этом, если мама все делает. Вот. Вот я по своей семье смотрю, да, когда мама взяла уже бразды правления попозже на себя, и я смотрю, как папа сдал ей позиции, из-за того, папа не виноват вообще, но из-за того, что мама решила стать генералом в юбке в какой-то момент, это потом сказывается на семье. Но папа мне говорил, ты у меня девочка, не надо маминых ошибок повторять, и все. Вот, и оно как-то потом так. Сейчас уже, конечно, мы учим девочек быть девочками, женственными, давать позицию мужчине, что он глава, вот, что не женщина, в Советском Союзе как было, женщина глава сказала, и так и будет. А сейчас уже наоборот оно меняется, что женщина на втором плане, что мужчина главный, ну вот, вот в таком плане. Уже правильно распределено. Да, да, да. Женщина. Согласна. Да, поэтому вот так. Потому что раньше женщина была генерал и... Да, генерал в юбке их называют. Знаете, когда вот женщина такая, властная. Мы вас, да, властная, сильная. Это неплохо, но не в семье. Это хорошо в бизнесе, хорошо руководителем быть на работе, но не в семье так точно.